что хотел сказать это к предыдущему видео на вопрос, сколько стоит, чтобы я пришел, сделал там ну, рекламу кому-то ресторану, либо там бизнесу. Ну, я повторюсь еще раз, кто не видел предыдущее, ничего не стоит. Я вообще считаю, что в наше время, ребята, я готов каждому помочь, вот каждому прийти, показать его бизнес, производство и все, что вы видели до этого у меня на протяжении вот полугода, как я снимаю камеру Я нигде денег не брал А наоборот, даже мне кажется там, В некоторых случаях платил больше Потому что люди не хотели брать деньги И я просто оставлял Какую-то там приблизительную сумму Больше, чтобы не обидеть никого Это первое Почему? Потому что у меня Еще раз повторяю, есть властный бизнес У меня есть властное справа Я продаю строительные материалы да, Некоторые виды и пока она у меня есть, я не планирую там никому делать рекламу за деньги. Надеюсь, так и будет как бы дальше, да? Ну, в общем, я не профессиональный блогер, чтобы продавать, продаваться за деньги. Вы знаете, когда-то 15 лет назад мои конкуренты хотели купить меня. Я говорю, ну хорошо, покупайте фирму, покупайте там, оборудование. Они такие, нет, нам нужно, чтобы э, мы тебя, э, чтобы ты на нас работал. Я говорю, нет, ребята, любую сумму, какую вы назовете, я за нее не продамся. Это было, ребята, 15 лет назад. Я надеюсь, так будет и дальше. Поэтому, в общем, снимайте лучше сами бизнес. Я по возможности, те, кто мне присылает эти заявки, я приду там выпью кофе, если это ресторан, либо там покушаю. Но все, что вы видите, вот у меня это не реклама, не за деньги. Вообще, в принципе, это за отношения, за знакомство. Я многих людей знаю в городе. И, соответственно, пытаюсь им как-то помочь в это время, как-то держаться на плаву. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. Константин мирогрупп. Всем хорошего дня.